Что думают крымчане-переселенцы о помощи государства? Трудно ли найти жилье и работу? И как проходила адаптация к новым условиям? Государственное предприятие «Крымский дом» изучило настроение жителей полуострова, которых российская оккупация заставила покинуть родные дома. 35-45 лет, инициативный и патриотично настроенный. Этому среднестатистическому образу крымского переселенца вполне могла бы соответствовать Эльмира Катаки. Но не вписывается из-за того, что домохозяйка воспитывает 3 детей. Чтобы решиться на переезд, семье понадобилось 8 месяцев. Отец Эльмиры всю жизнь боролся за возвращение на родину, в Крыму построил своим детям дома, и бросить их было равносильно предательству. Меня отец привез, он боролся за то, чтобы меня, своих детей, самого себя перевести в Крым, и чтобы мы там жили. Он за это боролся, долго боролся, сколько я себя помню. Для него это было бы, тоже ужасное, то есть это страшный сон был для него. И я, может быть, где-то кощунственно, но благодарила Бога, что он этого не видит. Содержит семью муж Эльмиры. В Крыму Марлен был строителем, здесь стал барменом. Семья получает положенную переселенцам помощь от государства. Страх неизвестности за 2 года прошел. Я с оптимизмом смотрю в будущее, даже несмотря на то, что 2 года без Крыма, и неизвестно, сколько это будет. Такие, как Эльмира и ее муж, стали объектом исследования социологической компании «Сфера». Госпредприятие «Крымский дом» его заказало для того, чтобы предоставить данные профильным госструктурам и международным организациям. В фокус-группах переселенцы из Киева, Львова и Херсона. Эксперты изучали изменения в оценках помощи государства по сравнению с 2014 и 2015 годами. Оказалось, что его участие все меньше. Сейчас для них эта уже проблема не горит, как говорят наши респонденты. То есть это уже для них не является чем-то новым, это является чем-то приевшимся. Они уже ожидают, особенно тех вынужденных переселенцев, которые приехали 1,5-2 года назад, давайте сами, на вольные хлеба. Самая серьезная проблема, как и сейчас, так и 2 года назад, отсутствие доступного жилья. До сих пор многие переселенцы живут в санаториях, а у тех, кто квартиры снимает, нет чувства оседлости. Как в прошлые годы, так и сейчас многие сетуют на отсутствие помощи в поисках работы. Если раньше вынужденные переселенцы из Крыма, все-таки у них это сквозило в ответах, что они, мы, скорее всего, вернемся, то есть это ненадолго. Сейчас, к сожалению, люди видят, что это надолго, что это не одного года проблема, и им нужно жилье. То есть если раньше они могли самостоятельно эту проблему решить, то сейчас они понимают, что им придется с этой проблемой в ближайшие годы иметь дело, и они бы хотели все-таки, чтобы государство как-то обратило на это внимание. А вот адаптация к новым реалиям у разных этнических групп проходит по-разному. Если русские и украинцы оказываются в своей языковой, культурной и религиозной среде, то крымским татарам эту среду приходится создавать самим. Из-за этого эта группа активнее других. Исследователи обратили внимание еще на одно отличие. А что касается крымских татар, то все-таки они демонстрируют больший оптимизм, что они вернутся. И вот даже это в наших последних фокус-группах это было зафиксировано, что мы, конечно, здесь себя чувствуем нормально, то есть мы общаемся с местными людьми, они узнают о нас, мы узнаем о них, мы всячески поддерживаем контакт, они нам помогают, но мы все-таки надеемся вернуться. И мы не хотим сюда врастать корнями. Исследование показало, что большинство переселенцев поддерживает связи с Крымом. Многие ездят туда в среднем 2 раза в год. При этом это же большинство поддерживает блокаду полуострова, считая ее политически и экономически эффективной. Роман Спиридонов, Асан Аминов, Эльдар Тарахташ, Заман, АТР.